Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Иван Мартеньев, и я являюсь экспертом по продвижению MLM бизнеса через социальные сети. Вы успешно прошли регистрацию на бесплатный аудит вашего MLM бизнеса. Но для того, чтобы попасть ко мне на консультацию, вы должны сделать еще один шаг. Пока вы смотрите это видео, вам на почту отправлено письмо, где вы должны изучить письмо и ответить на вопросы в анкете, чтобы я по максимуму для вас был полезен. Но я решил снять это короткое видео для того, чтобы, во-первых, с вами познакомиться, что мне очень приятно, во-вторых, чтобы вам предложить специальные предложения. Это предложение о том, чтобы вы получили PDF-чек-лист 5 шагов к идеальному партнеру в MLM-бизнес. Для чего я это делаю? Многие люди, которые начинают заниматься MLM бизнесом, не понимают, кто их идеальный партнер им и кому предлагать свой бизнес. Честно говоря, я бы этот чек-лист отдал вам бесплатно, но знаю по своему опыту, что вы его не проработаете и не внедрите в свой бизнес. Поэтому я долго думал, какую цену для вас поставить и решил поставить 1 доллар для того, чтобы вы смогли ценить эту информацию и проработать ее до конца. Потому что я знаю, что вы не будете спокойно спать, если вы приобрели этот продукт. Вы как минимум его откроете, и этого будет достаточно для того, чтобы вы могли понять, кому предлагать свой бизнес и услуги. Поэтому вы сможете именно сейчас заказать этот чек-лист под видео. И, кстати, это предложение не для всех, только для тех людей, кто только что зарегистрировались на мой бесплатный аудит. И я вас уверяю, если вы проникнетесь идеей MLM через интернет, то вы будете получать заявки в свой бизнес без спамов, холодных звонков и списков контактов. Но для этого нужно настроить систему, которая даст вам такую возможность. Если вы этим воспользуетесь, то это вам даст результат. Если нет, то я думаю, вы уже догадались, что произойдет. Ну что ж, действуйте прямо сейчас и до встречи на консультации. Как решить навсегда вопрос первой линии в ваш MLM бизнес за 90 дней. Меня зовут Иван Мартынев. До скорой встречи.